Кажется, все нормально. Кашляет полстраны. Порог еще не превышен, хотя организмы слабы. Кажется, все спокойно. Кашель рядом уже. Если ты еще дышишь, значит, задышишь вдвойне. Кажется, все спокойно, но кашель близко уже. Кашляешь ты достойно. Спасибо скажи судьбе. Утром такое счастье на работу спешить. Но любое ненастье нам осложняет жизнь. Утром такое счастье торопиться вставать, торопиться умыться, в пепельницу плевать. Кажется, все нормально, кашляет полстраны. Есть резервы для роста, и они немалы. Есть резервы для роста. Это как посмотреть. Начать кашлять несложно. Сложно потом потеть. Кажется, что такое? Вот я снова простыл. Простуды быстро приходят, как будто ты не уходил. Будут счастливые встречи, много счастливых минут. Если свой кашель излечишь, может, врачи поведут. Помнится, было время, все были здоровей. Но что от него осталось? Скажи, только не робей. Кажется, все нормально, кашляет полстраны. Есть резервы для роста, и они немалы.